Привет, ребята! Вот и настал долгожданный сезон клубники. Клубника у нас очень вкусная, сладкая, так и просится, чтобы ее съели. Мой кот впервые нюхает клубнику, но коты, как вы знаете, ее не едят, но, возможно, за исключением чьи-то питомцы ее употребляют. Сходил я на рынок и приобрел домашнюю дачную клубнику. Смотрите, ребята, какая она красивая. Жаль, что вы не ощущаете ее ароматный запах. Как только я пришел с рынка, клубнику я обязательно помыл прохладной водой. Ребята, сегодня будем готовить клубнику со сливками. Это очень простейший рецепт, его может приготовить каждый. И заодно на рынке я приобрел домашние сливки в количестве 250 грамм. Ребята, именно домашние сливки, а не из магазина. Нам также понадобится десертная посуда. Нужно будет очистить клубнику от плодоножек. Для нашего рецепта я взял 500 грамм клубники и 250 грамм сливок. Вот так выглядит 500 грамм очищенной клубники. Разрезаем клубнику на мелкие части. Я лично не люблю особенно мелко резать клубнику, а то она будет как каша. Ребята, а на этом этапе я добавил сахар в количестве 6 чайных ложек. И заливаем домашними сливками в количестве 250 грамм. Ребята, смотрите, как красиво! Размешивайте нашу клубнику со сливками венчиком или ложкой. Не забывайте подписаться на канал, поставить пальцы вверх и написать в комментарии, а вы любите клубнику со сливками?